офицер Следственного комитета Республики Беларусь. Прохожу службу уже почти 18 лет. В настоящее время в должности главного инспектора Управления кадров Управления Следственного комитета по Гродненской области. В Гродно я попала в коллектив, который формировался годами. Крепкий, как каста, коллектив профессионалов, и я продолжаю учиться. На сей раз у своих коллег. Перенимаю их бесценный опыт, учусь сомневаться в собственной уверенности, вгрызаюсь в законодательство, регламентирующее трудовые отношения под руководством и рядом с опытнейшими офицерами. Счастлив тот человек, который с радостью идет на работу и с радостью возвращается с работы домой. Уже почти 5 лет у нас живет питомец, это моя заквасочка, которую я вывела самостоятельно, забочусь о ней, каждый день кормлю, все для того, чтобы испечь вкусный, качественный хлеб, которым я кормлю свою семью. Это про здоровье, про возможность своими руками всего лишь из воды и муки создать чудо с многовековой энергией и поделиться им со своими родными и близкими. Катя, Валерия, идем хлебушек печь. Насыпай. Насыпай муку сюда. Мешай, ну ты молодчинка. А это вся моя семья. Мои дочери Катя, Валерия, мой любимый сын Артем и мой муж Роман, тоже в прошлом офицер, с которым мы познакомились на службе. Вместе мы уже с Дашей уже 13 лет. В прошлом я тоже офицер. Со всеми вытекающими, когда уезжал в командировке, там выходил на службу, часто переживал за меня, но всегда поддерживал. Вот, жена офицера. И я на самом деле очень счастлив, что она у меня тоже офицер. Вот, потому что она совсем по-другому чувствовала всегда, переживания, переживала совсем по-другому, не так, как другие жены. Ну и, как ты сказал, всегда поддерживала. Сыр у нас тоже домашний, его готовит мой муж, это его детище. Муж у меня вообще уникальный человек. Это человек, который, отслужив определенное время в армии, сейчас занимается тем, что перешивает, обновляет элементы салонов автомобилей. Все, что можно в машине перешить, сделать, обновить, он делает своими руками. Он научился сам вот практически 2 года. И я могу с гордостью сказать, что мой муж – это лучший мастер в Гродно. Моя мама, как настоящая женщина с железным характером и крепкой, сильной волей, научила меня, в принципе, аналогичному. Благодаря ей могу про себя сказать, что обладаю также крепкой волей, твердым характером, несмотря на какие-либо жизненные трудности и неудачи, стремлюсь к своим целям, люблю свою семью, оберегаю ее по мере своих возможностей и стараюсь не огорчать. Всему, что я умею, я стараюсь научить своих дочерей. Так принято в моей семье испокон веков. Вот взгляните, это рушники, мое бесценное сокровище. Они столетние, их ткала моя прабабушка, а традиционный белорусский орнамент вышивала моя бабушка своими руками. Вот эти вещи вяжет моя мама. Посмотрите, как идеально связана строчка, ровненько, гладко. Вот такого качества вязаные изделия. А я уже 8 лет занимаюсь ювелирной вышивкой. По всему миру покупаю уникальные материалы, нахожу. У меня есть антикварные бусины 19 века, есть богемский бисер, японские выдувные бусины, индийская канитель. Из вот этих вот великолепных, уникальных материалов я создаю свои работы. Вся моя любовь к искусству, к моде, к красоте воплощается в моих работах, в том числе и на национальную тематику. Вот этот вот воротник я вышила по мотивам своих бесценных рушников. А вот эту брошь я так и назвала – «Родима». А это
это мое рабочее место. Здесь царит творческий беспорядок, в отличие от рабочего места в управлении, где мы с вами тоже побывали. И это мой рабочий инструмент, который для меня сделал мой муж. Они есть в продаже производственные, но вот он для меня такой подарок бесценный сделал, я его тоже берегу. Он мне дорог, от него таким теплом его рук веет, его трудолюбием, его характером тоже такие вещи. А это моя работа, в процессе которой это будет такой чокер, украшение на шею, и к нему я вышиваю сейчас серьги. На 8 марта хочу одеть. Я дитя свое родимое, можна сказать, продукт. Моё дзяцінства, юнацтва, сталасць выпалі на гады развіцця нашай краіны. На маіх вачах будавались гарады і будавалось грамадства. Я памятаю, як складана было маім бацькам гадаваць мяне і маю сястру. І бачу на кантрасце, як гэта лёгка рабіць мне. Гэта не громкія словы, каб удасканаліцца трэба раз у паўгады, можна і часцей наведваць горад, які ты добра ведаеш, але ў якім не жывеш. Вось мы 10 год пражылі ў Мінску, і кожны раз, прыязджаючы па МКАДзе зараз, здзіўляемся, колькі новых бізнесаў з'яўляецца, колькі будуецца будынкаў. Гэта відавочна, што наша краіна развіваецца. Молодым девочкам, стоящим в начале своего жизненного пути, я хочу сказать, не надо бояться. Мне служба подарила мужа, вместе с ним детей, мой статус. Я горжусь погонами, которые ношу. Двери кадрового подразделения нашего управления всегда открыты молодым. Для службы в Следственном комитете нужны смелость и ум. А всего этого у наших белорусских женщин в избытке.